А перед началом этого ролика хочу извиниться за качество видео. Это моя первая страшилка, и скорее всего она вам не понравится. В общем, приятного просмотра. Как-то раз мои родители уехали на озеро, а я осталась одна дома. Чтобы мне не было так одиноко, мне родители разрешили позвать мою подругу. Мы разговаривали о разном. Все было хорошо, но вдруг я услышала, как в дверь кто-то стучится. Мне стало немножко страшно. Кто мог прийти так поздно? Мы стали спускаться по лестнице. Даша говорила, что, скорее всего, мои родители что-то забыли. Или кто-то балуется. Я от страха чуть с лестницы не упала. Мы начали спускаться. Мы подошли к двери. Даша сказала, чтобы я на всякий случай была осторожней. Я посмотрела в дверной глазок, но там никого не было. Мы пошли. Мы решили идти в обратную комнату. Но не успели мы отойти от двери, как кто-то опять постучал. И мы осмелились выйти. Мы вышли в подъезд. Мы аккуратно встали за стенкой. Никого не было. Ну, нам так казалось. Потом мы легли спать. Утром я проснулась. Даши уже не было. Я подумала, что она пошла завтракать, но почему меня не разбудила? В туалете горел свет. Я так и знала. Даш! Она не отзывалась, но я слышала, как что-то капает. Я пошла завтракать. Я пила чай. Прошло уже где-то полчаса. Даша все еще не вышла. Мне стало немножко страшно. И поэтому я решила пойти посмотреть, все ли с ней нормально. Зайдя в ванную комнату, я чуть не потеряла дар речи. Точнее, я его потеряла, но чуть не потеряла сознание. Даша была подвешена. Ее тело было изуродовано, волосы отрезаны и хвост тоже. Я услышала, как кто-то стучит в дверь. Я даже подумала, что это родители, и побежала отпирать дверь. Я думала, что там родители, но было совсем не так. Я ошибалась. Там были не родители, а нечто страшное для меня.